Это сможем утянуть? Ну это сможем. А я развалится поворот. Я думаю, что ничего не развалится. Давай, Колян, разворачивайся. Заезжай. Давай. И выдергиваем, и там уже сможем. Что-то где. Что-то помоешь? Давай. Нет? У тебя не длинный? Нет, такой. Да? Он у меня еще с одной стороны оборван. Потихонечку, Колян, с места. Все, Колян, цепляй. Пресса. Палки. Скажите, когда натянется? Оттянулось. Давай, давай. Ноги аккуратнее. Стой! Стой! Ты при ней, уходи, куда ты ее тащишь-то? Протянем. Конечно. Назад давай, прямо уходи. Что там? Да ее заправо дотянешь. Скажи ему, чтобы прямо съезжал. Макайте вперед ее. Еще назад. Парни, пошлите ее вперед. Вперед давай. Вперед, влево. Прямо надо вытянуть ее. Она же не рулится. Сталкивай. Вообще в другую сторону пусть утягивает он туда. Колян, руль сейчас справа давай и взад давай. Справа давай и взад. Пошла, пошла. Пошла, да? А сейчас отправил серебряную. Давай, давай еще. Зад, дай. Зад, дай. Потянулось. Поехали. Опа. Давай, давай, давай. Да, вытягивай, налево. Налево. Да, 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 налево тащи. Откатываем назад. Пробую залить тормозуху, качнуть. Вот по поводу качнуть, блядь, тоже тяжко. Так. А хотя она сейчас... Заливайте, давай.
Если вот с этого бачка ушла у нас, значит это задок ушел, да? Да. Передок, значит, должен что-то куда-то все равно. Нет, ты заливай, пусть оно уходит тут. Ты посмотри лучше, где оно будет сесть. Да? Конечно. Заливай и еще качай. Она может это, слышишь? А? Там манжета может чуть-чуть скожилась, да? Ты сейчас ее тормозукой сложишь. Раз открутил, давай это. Давай, где наша? Шиколка есть? Есть. Сейчас. Да так? Так, здесь? Ну, хорош. Давай. Блядь. Отвертку есть? Вот он. Чего качаешь? Посередине кнопка. Педали, ебать. Ну, вот блять, это... газ-то маленькая совсем. Качай, качай. Здесь есть жидкость. Ну, надо задок, значит, короче... Заднее то колесо снять просто. Ну? Ставьте сюда колесо. Зачем? Где? Картонку делаем. Вообще нравится, что когда их. Кроме как кардан гремит, больше ничего не шумит. Подшипники даже не гудят. Конечно, хули, даже двигатель не слышно. Вот это шумоизоляция, блядь. Кардан гремит. Подшипники понравились, они не шумят.